Свой храп, ну, блин, ну, согласитесь, это редко, когда тебя будет твой храп. Бывает, но это, ну редко ты такой проснулся от своего храпа. Вот я тварь, ненавижу себя, не буду спать до утра. Ну, нет, конечно, свой храп не мешает. Это как свой пук приятен. Понимаете? Ну, а что, если ты под одеялом сам там запустил розовый туман, то ну ничего, нормально. А если, блин, это кто-то, вряд ли скажешь: ой, дорогая, боже, так пахнет теплым печеньем.